Натяжка есть? Иди, сейчас натянем. Спускай. Давай, спускай. Спускай тормоза полностью. Притормозить так хочется, блядь. Не надо. Только хуже будет. Я понял. Выравнивай. Хуже будет рывок. Я понял, понял. Левее. Ага. Ровно. Ага. Давай, давай, давай. Нормально иду, спускай. Посмотрите кто-нибудь камень слева, который я не вижу его. Там снизу кто-нибудь вниз спуститесь. Да. Все, проходишь.